Всем привет! Вы на канале Ксюша Лайк. И сегодня мы будем распаковывать вот такую коробочку. И это набор мебели для гостиной. И давайте приступим. Так, ложим. Там у нас маленький пакетик с всякими мелкими деталями. Потом я вам их покажу. Потом вот такая вот деталька. Потом вот такая вот и вот такая. Две вот такие детальки. Вот такие. И шкафчик. И пустая коробочка. И все. И давайте уже приступим же собирать. Первое, что я буду собирать, диванчик. Готово. Пока что выглядит это вот так. Начинает становиться похоже на диванчик. И как раз пришло время распаковать вот этот вот пакетик. Распаковываем. Ставим одну детальку и вторую. Вот. Такой диванчик у нас получается. Вытаскиваем у диванчика вот эту деталечку. И приделываем ножки. Осталась последняя ножка. Вставляем это в наш диванчик. И вот получился у нас вот такой диванчик. Ставим его пока вот сюда. Одна ножка готова. Осталось приделать остальные ножки. Все 4 ножки готовы. Вот так у нас получилось. Осталось приделать ручки и спинку. Одна ручка приделана. Вторая тоже. И спинка тоже. Ставим его к креслу. Вот так у нас получается. А теперь мы будем делать столик. 3 ножки приделаны. Осталось приделать последнюю. Наш столик готов. Осталось сделать вазочки. Сейчас сделаем вторую. Вторая тоже. И эту вазочку поставим вот сюда. Итак, мы все закончили. Вот такая гостиная у нас получилась. Столик коричневый. Диван бело-коричневый. Кресло у нас бело-розовое, а шкафчик у нас тоже бело-коричневый. И цветочки тоже розовые.